Ой, смотрите, какое тут хозяйство Сергей настроил. Он еще натянет тент завтра от солнца. И вот такая чудо-печь. Зажглась от чудо-зажигалки. Из кучугур привезенной. Смотрите, какая красота. Все так удобно. Водичка там у нас кипит. Вот. Термосок мой. Ой, там музыка ветра звенит. Ветер стих под вечер. Мы принесли воды, теперь чай. Чай будем кипятить. Вот такая красота. Икебаны у нас сегодня собирались. Разные. Смотрите, какое небо. Солнышко зашло за эту горушку. Небо вообще обалденное. Ну что-то у меня сегодня не возникает желания ночного купания. Пока, во всяком случае. Ветерок все равно прохладный. Вот, сейчас будем чай пить. Чаепитие устроим. Всем хорошего вечера.